вас, шановні глядачі. Ідея створення цієї програми виникла в мене тоді, коли я проходила біля цього пам'ятника. Напис на плиті свідчить, що похована тут людина була членом комуністичної партії радянського союзу з 1903 року. Тому, що Радянський Союз був створений 30 грудня 1922 року, а Всесоюзна Комуністична партія більшовиків перейменована на КПРС взагалі в 1952 році, ось один з прикладів історичної помилки, яких людство при різних обставинах створило сотні. механизм формирования исторических мифов разный. Те, которые относятся к давнему прошлому, как правило, связаны с естественным таким возникновением. То есть историческая память зачастую сводит подобное с подобным. Как, например, вот миф о том, что Навуходоносор II построил все висячие сады Семирамиды для жены Семирамиды. В действительности Семирамида с ним во времени разошлась на 300 лет. Он построил их для своей жены Нитокрис. Вот. Но двух злодеев память свела вместе. Поэтому по аналогии часто вот формировались такие исторические мифы, которые возникали на протяжении долгих лет, столетий. А мифы современности – это, как правило, результат работы пропагандистской машины. То есть здесь вот нужно по, правилам правилу смотри, кому это выгодно. Чаще всего это сформировано в угоду тому режиму, который хотел бы представить себя в более привлекательном виде. Сегодня мы пропонуємо ще раз пригадати деякі події історії Радянського Союзу та нацистської Німеччини, що обросли міфами. На праве было провозглашено в Конституции, но оно было выборочным. То есть женщина имела право на образование, право на работу. А что касается права на руководящие должности, то здесь она осуществлялась, конечно, с очень большими ограничениями. Так, например, среди 171 фамилии членов Совета Министров нет ни одной женщины долгое время. И только при Хрущеве в 1957 году там появляется первая женщина Фурцева. Но и она, в конце концов, не удержалась. Кстати, появление Фурцевой в Совете Министров было воспринято в народе весьма неоднозначно. Многие говорили, что бабе там не место. То есть в традиционном сознании все-таки все женщина-руководитель для того времени – это нонсенс. А, среди женщин-руководителей союзных республик, автономных республик, тоже можно сказать о, о том, что, э, что их практически не было до периода перестройки. Вот, просматривая списки, видим 181 фамилию руководителей первого уровня союзных автономных республик. Все фамилии мужские. И только в годы перестройки женщины начали потихоньку входить вот во властные структуры. Ну, а сегодня Сьогодні, конечно, можна говорити о більших подвижках в этом направленні. Так дійсно, чому ж влада і суспільство гарантували рівність жінки у важкій праці і практично ніколи у владі. Можливо, справа полягает в традиционном патриархальном устройстве, який більш притаманний России, ниже Украине. Причин несколько. С одной стороны, конечно, патриархальная страна долгое время, которая была нацелена исключительно на мужчину, не могла воспринять женщину сразу как руководителя. А, а с другой стороны, женщину во властные структуры не пускал быт. То есть советская женщина, которая должна была быть там матерью, женой, руководителем, не могла со всеми функциями справляться. Так как система, допустим, система общественного Питання, система там обслуговування була далеко не на рівні. поэтому жінці було просто сложно. Ну і наконец, мужський шовінізм, муск мужський шовінізм, який проявлявся в то время у власних структурах, очень очень хорошо. Мужчина лідер не хотів видеть з собою жінку лідера, де да ще почти на рівних. у 20-ті роки, коли почалося масове залучення жінок в виробництво, воно супроводжувалося слоганами про так зване кухонне рабство, від якого треба звільнити усіх радянських жінок. Жінка повинна була працювати, а не задурювати собі голову різними міщанськими питаннями на кшталт, щоб смачненького приготувати чоловікові на обід. от жінки від кухонного рабства сопровождалось как бы одновременно одновріменно освобождения от сім'ї. Поэтому вот эта идея свободной любви, она привела, в конце концов, к массе проблем. Незаконно рожденные дети, там, изломанные судьбы, вот, легкость в, половых отношениях. И, в конце концов, вот эта идея отказались в пользу традиционной семьи. А традиционная семья – это хочешь, не хочешь, но все равно, пусть не кухонное рабство, но обязательная работа на кухне. Поэтому, так сказать, идея полного освобождения оттолкнулась на то, что она, вот сопряженная с идеей сексуального освобождения, не была воспринята обществом. И, кстати, для государства тоже оказалась э, достаточно достаточно Ущербный. Вот это вот заблуждение как бы идет от утверждения Дыбенко, который в 19 году сказал, что его отряды разгромили немцев под Нарвой. Он тогда был комендантом Нарвы, и они в этот день постыдно бежали. Не разгромили, а постыдно бежали. Но потом это заблуждение было растиражировано. Дыбенко был как бы признанным героем революции, и гражданской войны. Ему, что называется, поверили на слово. Тем более, что для государства -то это было как бы на, на руку. В действительности, в действительности первые пункты по формированию Красной Армии были сформированы в Москве только 1 марта. То есть Красная Армия не могла быть 23 февраля, потому что еще пунктов набора красноармейцев не было. И хоть в январе и был подписан декрет, тем не менее, собственно, рождение Красной Армии относится к марту месяцу. Кстати, первоначально вы праздновали 1 марта, потом в январе, и только вот в 2019 году, значит, как бы не то, что праздновали, а отмеч... говорили об этом. И только с 2019 -го года вот с легкой руки Дыбенко отнесли к 23 февраля. А потом это включено было в краткий курс ВКПБ. А то, что написано в кратком курсе ВКПБ, это почти священно, да. Так вот Сталин тогда написал как раз вот, что в этот день были разгромлены немецкие войска под Нарвой и Псковом. А в сорок втором году для того, чтобы поднять боевой дух, он немножко изменил этот абзац и сказал, что значит проявили чудеса героизма. То есть это уже было Повторно транслірована в більш такому усіляному варіанті, не только вгоди пістройки. Реально змогли говорить о том, що Красної Армія родилась реально позже, але новій молодій державі була потрібна своя історична міфологія. І згодом покоління радянських людей свято вірили в те, що 23 лютого перемогли наші і зупинили наступ німецьких військ під нарвою та псковом. Хіба не парадоксально, що день поразки перетворився в гучне всесоюзне свято. празднования проходили главным образом на государственном уровне, то есть для создания соответствующего имиджа Красной Армии, для поднятия патриотизма в этот день проводились обязательно торжественные мероприятия, проводились зачастую до войны, то есть это было популярно различные пионерские праздники. То есть детей должны были воспитывать на героических примерах, и вот эти героические примеры черпали из гражданской войны. Поэтому это главным образом праздник официальный. Ну а потом уже после войны он стал и праздником таким вот бытовым, поскольку все, кто прошел ряды Красной армии, советской армии потом уже, а в то время это были практически все, это сегодня служит единицы, в то время это были практически все. То Все мужчины считали своим долгом в этот день вспомнить вот свое пребывание в армии, отметить его в кругу семьи. Поэтому праздник так постепенно стал общенародным. миф, что Лысенко называют академиком. В действительности он закончил по-настоящему низшую школу садоводства и еще технику. Потом он поступил в, заочно, в заочном институте в 22 году, но поскольку он пришел там туда со своим не, таким безупречным крестьянским происхождением, его, так сказать, просто выпустили. Для, в то время была такая линия на борьбу с буржуазными специалистами, поэтому нужна была своя красная интеллигенция. И он работал на селекционной станции и ничем там особенно не отличился. Вот. Но на его счастье на селекционную станцию приехал корреспондент газеты «Правда» Федорович, которому нужно было на... сделать сюжет о каком-нибудь таком молодом, перспективном специалисте. Вот. Но ему да... дали ему значит, вот эту фигуру Лысенко, кандидатуру Лысенко. Он с ним два дня ходил, рассказывал ему обо всем. И потом тот сделал, сделал статью, в которой назвал впервые Лысенко босоногим профессором. Вот. И отметил, что вот парень, который там родился в простой Полтавской семье, вот сумел стать э, заметным человеком. В принципе, там все было преувеличено, это чисто такое пропагандистское клише. Но Лысенко поверил в свою звезду, вот он потом, кстати, потом выступая, неоднократно говорил, что в нашей стране очень легко стать ученым, имея желание, имея соответствующий напор, ты ученым станешь. И вот за ним потом утвердилось вот это, как бы, прилипло к нему это звание народного академика, хотя в действительности-то он э, и не имел нормального образования. Ланцюжок обставин і некомпетентна і самовпевнена людина зосередила в своїх руках багато влади і змогла дати волю усім своїм псевдонауковим ідеям, на які держава витрачала величезні кошти. Сам Лисенко ніколи не сумнівався в тріумфальному результаті започаткованих ним експериментів. Вот это его идея яровизации о том, что значит озимая яровая пшеница там, да, могут переходить друг в друга при соответствующих условиях. Он говорил, что можно посадить эту пшеницу, так сказать, соответствующие условия дадут возможность получить нужный урожай. Для Хрущева это как раз была очень перспективная идея, поскольку в то время это как раз возникли перебои с хлебом. Вы помните, он там распахал целину. Поэтому повысить урожай сразу значительным образом и без больших затрат, это было очень привлекательно. Но результат? результат нулевой, конечно. Трофим Лысенко критиковали еще и в то время, когда он не был таким признанным ученым. Но он всегда, пользуясь, пользуясь высокими покровителями, как бы доказывал свою правоту, но не на, не на научном уровне. Вот он, выступая в Академии, восхнил, например, там, приносил ветку березы и потрясая ей говорил, что вот на березе выросло, выросли листья альхи благодаря тому, что созданы были соответствующие условия. Трудно понять, какие условия могли бы вызвать появление листьев альхи на березе, да? Вот. Но он демонстрировал такие кругленькие листочки, которые действительно как бы по форме не были березовыми. А ученые знали, от чего это произошло. В самом деле, это была болезнь дерева, которая вызывала изменение формы листа. Но никто ж не мог ему возразить в данном случае. Вот поэтому его аргументы как бы оставались последними. Як и все посредние люди Лисенко не терпел поряд людей разумных, и при этом намагався быть в добрых отношениях с наиболее влиятельными можно властями. Отже, він міг не переживати за своє становище протягом майже сорока років. Как вы считаете, почему лидеры Советского Союза поддерживали это псевдоученого? Делали ли только в его крестьянском происхождении или он смог как-то ну, своими личными качествами им очень сильно понравиться? Я думаю, но что касается Хрущева, я думаю, что дело в том, что они оба были волюнтаристами. Как Лысенко считал, что возможно вырастить растения с хорошими там, пред, качествами, которые нужны селекционеру, исключительно, так сказать, методом создания нужных условий, так и Хрущев считал, что можно, там, допустим, построить коммунизм к 80-му году. Поэтому вот их волюнтаристские взгляды у одного в науке, у другого в политике были близки друг к другу, поэтому, скорее всего, вот так. А что касается Сталина? А что касается Сталина, то, наверное, вот изначально э, такая подозрительность подозрительный Сталин к буржуазным специалистам, каковыми он считал всех, кто получил образование в дореволюционной России, кто начал свою карьеру в дореволюционной России, кто со составил себе имя и был признан где-нибудь вне Советского Союза. Вот все они у него как бы ассоциировались с возможностью стать врагами народа, шпионами. А в этом отношении как раз Трофим Лысенко был безупречной фигурой. Крестьянский сын, там образование, как и у Сталина, там семинария, так у него низшие садоводческие курсы, для техникум, да плюс чисто, так сказать, символизм вот этот самый садоводческий институт, который он там, можно сказать, заканчивал почти экстерном. Он, кстати, и в техникуме-то учился в то время, когда на Украине власть без конца менялась. То есть здесь в это время на Украине он учился там в 20-м году, в 19-м, м году. Вот здесь на Украине происходят бурные политические события, да, учебы ли было. Но Сталин, не получив образования, сумел стать лидером государства, поэтому он считал, что вполне можно стать лидером в науке с такими просто волевыми качествами, как вот есть у Трофима Лысенка. А тот был совершенно уверен в том, что он в самом деле босоногий профессор, в том, что он в самом деле, так сказать, такой вот гений. Но и Сталин как раз говорил, что он зрит в корень. Вот это вот и предопределило их симпатию друг к другу.